Иисуса смешивают и с язычеством, и с блудами, и с грехами, и с бизнесом. И куда только Иисуса и Слово не пытаются смешать. Но Иисус сказал свое мнение по этому. Говорит, ты сохранил? Говорит, и я тебя спасу. А другим, которые не сохранили, где есть религия, законничество, язычество, да, мамона и так далее, и так далее. Иисус говорит, я сдвину светильник. Поэтому Иисус стоит и стучит. А что Он стучит? А что пастырь постоянно? Что пастырь не дает мне жизнь? Иисус стучит через пастыря. И говорит, Максим,